Одна из последних возможностей инвестировать в прибрежную недвижимость Дубай уже доступна. Застройщик Beyond запускает свой 4-й проект в районе Maritime City. Идеальное местоположение всего 20 минут от центра города. Резидентам предусмотрены Infinity бассейн, Sky терраса, лаунжи, фитнес-зал и многое другое, а также частный пляж и парки прямо на территории сообщества. Цены от 673 тысяч долларов. Бронирование всего 10%, а далее 5% каждые 6 месяцев на протяжении 3 лет. Оставшиеся 50% при получении ключей в конце 2028 года. Хотите успеть стать владельцем недвижимости на побережье лучшего города в мире? Оставьте свои контакты, и мы пришлем вам всю информацию о проекте.